Всем привет! Заканчивается 14 декабря. И вот что я хотела бы вам показать. Это из моих запасов набор, который я вышивала в конце 2013 года. И в начале 2014 я его забросила. Сейчас вот я все перебираю, и оказалось, что у меня... Так, вот раскладка. 6 фрагментов. Ну вот они, 5-й, 6-й, вот на этом же листе. И у меня только 3-й и 4-й остались. 1-го и 2-го нет. Как ни странно. Вот он, 4-й фрагмент. И вот он, 3-й фрагмент. Вот они, наверное, 1-й, 2-й. Блин. Вот, вы представляете, да? Все, 1-й, 2-й тоже здесь. Значит, буду сверять со схемой, которую я нашла в свободном доступе в группе. В общем, вот что вышито на данный момент. Самое вообще замечательное, что разметка сделана простым карандашом. Но тогда я еще не знала ни о маркерах, ничего. Хотя цифры маркером проставлены вроде бы. Ну, похоже, да, что маркер. Ну, в общем, смотрите, из-за чего я забросила и больше не стала его вышивать. Прям у меня как отвернула от него. Все, мои любимые собачки. Сюжет очень теплый, нежный и вообще замечательный. Но посмотрите, какого цвета кресло. Ну и просто какой-то поносный цвет. Но это же не зеленый. Это горчичный, какой угодно, но это не зеленый. Вот какая сочная, красочная картинка должна быть. И вот то, что получается на конве. Все, я вот когда это увидела, вот прям выбросить хотелось. Ну, считайте, на 10 лет я его и забросила. Уже получается на 11. Потому что даже 13-й год закончился. Ну, на 10, ладно. И собаки. Ну, как-то они очень темные. Даже если учитывать, что вот... Ну, вот здесь шерсть, как хорошо видно, да? Ну, а здесь что? Ну, попробую повышивать. Как бы Золотое Руно вроде нормальный производитель. Но вот эти... Вот она, эта палитра цветов. И вот он, этот говняный горчичный цвет. Ну вот. Ну просто безобразие, если честно. Ну, до 18-го у меня есть 4, ну уже 3 дня. Потому что 18-го я буду начинать процесс на 7-е лунные сутки. Поэтому, ну, немножко повышиваю за эти 3 дня. Так, кстати, сейчас. Я постаралась отметить все вышитое. Так, это вот так надо. Вот. Вроде как все значки отметила. Но у меня здесь идет какое-то несоответствие со схемой. Здесь, видите, от черточки 40 отметки 3 клетки. А здесь 5. И вот почему это, ну, буду разбираться со схемой с бумажной сравнивать. Не знаю, в чем причина. Все остальное сходится. И, судя по тому, что отмечено, вышито
8082 крестика, ровно 20%. Видите, общее количество 40 397 и осталось 32 315. Ну, ни много и не мало, конечно. Ну, в общем, вот такой вот набор у меня валяется уже 10 лет. И это не все, что у меня валяется. Я даже не залазила. Я даже не пересматривала все, что у меня есть. Все, ладненько, девочки и мальчики. Пошла я посижу, подумаю, посмотрю, в чем причина, почему не сходится. У меня даже была мысль взять, распороть вот это вот говняное, подобрать по оттенкам зеленое и просто перешить этот диван. Но сейчас попробую вышить все вокруг без вот этих зеленых оттенков. Может быть, так и сделаю. В принципе, не так уж много вышито. Ну, сколько? Ну, 1000, может, 3, 4. 4, наверное, точно. Если вот это все 8, то основной идет диван. Этот кресло. Все, пошла я кумекать над своей этой. Кстати, и этот какой бледный, здесь яркий. Но это ладно. Яркое еще. Но здесь даже оно близко не валялось. Просто из разных оттенков. Вот в чем была и причина всего этого моего стопора с этой работой. Ну вот и наступил 17 декабря день. Вернее, он уже даже прошел. И как видите, у меня на конве прибавилось почти 2200. Ой. Ну, вот знаете, как когда-то в 2014 году я назвала эту вышивку своим разочарованием. В общем, вот это вот постоянно у меня под руками находится, потому что схема, скачанная с интернета, она значки абы какие, совершенно не соответствуют значкам золотого руно. Поэтому по схеме ориентируюсь, ну, проверяю по мере возможности расположение значков. Вроде как ошибок больше нет. Вот ошибка вот здесь. Здесь ножка. Ну, ее, конечно же, нифига не видно. Ну, короче, вот здесь более длинная, вот на 2 клеточки вниз идет. И вот здесь по схеме этих 2 клеточек. Нет, белочка, пожалуйста, не шебурши там. И вот на 2 клетки сюда зашла ручка дивана, подлокотник. В остальном вроде все в порядке. Сейчас я эту работу снимаю с рамы и убираю в сторону, потому что мне очень надо завтра с 18 на 19 седьмые лунные сутки, и я буду брать совершенно новую работу. Вот. Ну вот смотрите, когда я вышивала вот эту часть, я, если честно, думала, что я брошу вышивать, потому что на обложке картинка выглядит так. В общем, эта решетка перед камином читается, довольно-таки хорошо читается. И вы видите, что каменная вот это, ой, блин, камень, видите, бело-серый. Вот как вот он и здесь идет камин, вот это вот
Плитка, не плитка, камень. И какой цвет здесь. Да? Немножко отличается. Вот это, вот от этого. Ну, блин. Потом я себя уговорила, ладно. Вышью камин, посмотрю, как он будет. Вроде как, когда уже это стало появляться издалека, но терпимо. Терпимо. В крайнем случае уж возьму либо более светлой ниткой, либо более темной. И сделаю здесь бэк, проведу. Ну вот, вот вы видите здесь, что идет решетка. Но она исчезает. На обложке, ну там тоже, да, такие же пробелы. Ненормальные. Но цвет совершенно не тот. И впечатление, конечно, тоже. Вы видите, началось все с дивана и продолжается в камине. Потом я себя уже уговаривала, ладно, камин сделаю, вышью, собак вышью. Если уже собаки не понравятся, будет черти что и сбоку бантик, тогда вообще выкину нафиг эту работу. Ну, потом по мере вышивания думаю, ну ладно уже, дошью и все, и забуду, как страшный сон. Ну вот, не знаю я, что говорить, потому что, ну, разочарование, да. Ожидался, конечно, результат, вот. Вот ради этой картинки, из-за нее и покупался набор. В итоге я получаю вот такое, и понятное дело, что никакого желания это все вышивать особо нет. Ну, в общем, ладно. Разберемся уже потом, потому что вышиваться будет совсем другое. И что и? Ну да, и настроение будет другое, и цель будет другая. Поэтому про это пока забуду, не знаю, опять на 10 лет или поменьше. Но постараюсь, конечно, пораньше вышить, чем через 10 лет. Эти 10 лет еще прожить надо. Все, на этом я с вами прощаюсь. Всем огромное спасибо и всем пока.